Я мог бы выпить море, я мог бы стать другим, вечно молодым, вечно пьяным. Я мог бы стать рекою, быть темною водой, вечно молодым, вечно пьяным, вечно молодым. Доброе утро, ребята. Доброе утро, ребята. Пожалуйста, со мной Михаил, Алексей. 3 главных неудачника на этой рыбалке. И мы сейчас ставим перемет. Выставляем. Значит, вчера целый день я ничего не снимал. Мы сходили на троллинг, попрыгали по волнам, ничего не поймали, сняли наши переметы, пустые, вообще ноль реакции. Там, где летом они работали, зимой они вообще не работают. Мы все сняли. Сейчас у нас есть несколько часов до очередного шторма. Несколько часов есть. И мы хотим поставить переметик, чтобы попробовать все-таки поймать налима нормального. Сегодня к нам приедет третий экипаж, миньоны. Надеемся, что миньоны поймают нам кумжу, и мы поедим красной рыбки. В себя надежды нет. Как-то так, в общем, двигаемся как можем. Лех, ну чё, как вообще дела, как впечатления от рыбалки? Что, рыбы нет, переметы не работают, уже не ловится. Да, ну бывают и такие рыбалочки, что делать. Погода, конечно, вообще. И правда, погода подвела сейчас. Сейчас, ребята, позавтракаем и не знаю, чего делать. Пойдем в лес. Ты тоже? Нет. Так же, как наживку покрупнее, да? Просто так же, как живца резал, например, все реже теперь так же. Ты же не салатик заказывал? Не, просто да, нарезку. 6:44 я ему звонил. Ну, Он сказал, мы это самое, будем еще, говорит, час, ну, комплектоваться. Я говорю, давайте быстрее, я говорю, вам надо проскочить. Я говорю, уже начинает южак раздувать. Себе тарелочку выцепил. А что, еще об вас подумать? Скажи сам о себе. приехал третий экипаж. Идем их встречать. О, в традиционных костюмах. Все. Отряд миньонов прибыл. Все правильно. А? Здорово. Не соскучились по миньонам? Скучали, конечно. Потом сходим. Давай сумочку какую-нибудь. Потом сходим. Надо отдохнуть. Значит, на румпеле укачало. Ну как добрались? Слушай, по трассе нормально, вообще без проблем. Быстро долетели. Сейчас мы на моторе 1,5 часа. Ну, да, быстро. Сегодня троллинг отменяется. Сильная волна на озере. Будет еще усиливаться. Мы сейчас уходим, прячемся от ветра и пытаемся поймать хариуса. Сегодня денек должен быть повеселее. Сейчас попутешествуем, побываем в таких местах, где мы еще не были. Полазим. После переметов сегодня здесь лодки оставили. Потому что там на пирсе их колбасит так. Ну что, ребята, готовы? Готовы. Погонять хищничка? Гонять готовы. Ну вот первая, наверное, будет наша локация. Там баруны. А вот здесь такой тихий берег, и мы сейчас вдоль него... Здесь колдуны. Да, здесь, короче, вдоль него пройдемся сейчас, покидаем. Может, зацепим хоречка первый, кто знает. Ну, я не знаю, пока взял, да. Это все.
Да ты чё? Да. Акушерик. А не хрюсок, Мишань, дай, пожалуйста, подсадчик. Подними просто. Ну, дядя Лёша, молодец. Ну, хорош. Очередная поклевочка. Малыш какой-то. Окушок. Нет, малыш хрюсок. Лёшка продолжает таскать хрюсов. Так, ну что, ребят, видите, что происходит? Погода просто над нами издевается, как может. Да, мы на новом местечке, островок безопасности, островок спокойствия. Там просто снег с дождем какой-то валит, берега не видно. Или может в этой каморке переждем? А? Первая проводочка. И новая приманка сработала. Тихо, тихо, дружок. Пущу, конечно. Совсем малюсенький. Но ему прям в глаз. Что-то, Лёх, мне кажется, что он не выживет. Новая локация. Очень необходимая рыбка, чтобы стопорнуться. Да, прям какой-то циклон нашел, снег валит. Харюс, где ты? В общем, заканчиваем рыбалку хрюсовую. Все промокли, погода отвратная. Дождь, снег. Короче, уже просто мокрые насквозь. Только начали и уже заканчиваем. К сожалению, да. Ладно, дернули 5 хрюсков в общей сложности. Сейчас угостим ребят малосолочкой. Да, ну ладно. Ладно, накормим так же. Двигаем в сторону базы. Дайте мне белые крылья, я утопаю в омуте. Через тернии и провода в небо только в нем мучиться. Тучкой маленькой обернусь и над твоим крохотным домиком разрыдаюсь косым дождем. Знаешь, я так соскучился. Знаешь, я так соскучился. Да, Здесь у знаешь, нас как? малосолочка от Алексея, очередная хрюсовая. Смотри, какое мяско, да, светящееся. Вообще. Морковки наловили вон на 3-2 килограмма. Так, ребята, плов. Плов организует Александр. Сегодня мастер-шеф. Так, идем дальше. Что у нас здесь происходит? Здесь у нас Артур. Так понял, хочет тентом затянуть эту беседку. Ты хочешь затентировать, да, Артур? Ну, тентом по крыше тут тусить? А, вообще все затянуть? Крышу? Да, ну, ну, конечно. Затопил баньку опять. А что еще делать в такую погоду? Только в бане греться. Погода и дрянь. Лодку колбасят наши 2 лодки с другой стороны острова. Просто задувает.
нас здесь. Там пока просто водичка. Пускай немножко покипит. Очистится казан. Ой, Колька, Значит, мы договорились провести дружеские соревнования по ловле кумжи. Учитывается общий вес рыб. Экипаж наш, я, Михаил, Алексей, и экипаж Олег, Коля. Экипаж Миньона. Призовой, Артурович, призовой, бутылка крепкого алкоголя объемом 1 литр, до 5000. в пределах разумного. Так, шеф-повар Александр второй день подряд просто радует какими-то кулинарными шедеврами. Да вот, смотрю, сами колдуют. Второй день подряд колдун. Да. Хорошо, что не колдырь. Включился колдун. Второй день уже не колдырь. Просто парни привезли казан. Ценой собственной жизни, можно сказать. Тащили его, набирали пол-лодки воды. Всё, у нас сегодня плов. Не спите? В коем случае. Это все подготовленные места. Что, ребят, пловчик готов. Ну, хорошо, мы съездили как бы с ребенком, у меня ребенок был сейчас. Первый раз на спиннинг Артур, поймал. расскажешь что-нибудь? Знаешь, у него так Что тебе рассказать? Тебе столько хватит? Да? Спасибо. Я говорю, я взял посадчик, я говорю, если надо. Нет, пожалуйста, поменьше можно? Ну давай-то оставь мне, или Колян. Давай, Давай, Колян. Колян все съест. Мишени поменьше. Какие-то огромные какие-то. Мне как мишеньки. вот. Ну это вот. Слушай, Только в два А раза мне вот больше. чуть-чуть. Я пока готовил, уже там напробовался. Лёх, пойдешь хавать ты? Давай, уже тут Артур накидал. Подождите, да, сейчас повар пускай сядет. За Александра, за повара, спасибо за такую вкуснятину. реально 2 дня подряд балуют. Погода не балует только. Да, добро. Я тебе налил, вот она. Заморочился, так заморочился. Ну, на самом деле, вот это для меня первый опыт на костре, именно на костре. Угу. Плов я не делал никогда раньше на костре. И это, скажу вам, проблематично. Ну, в плане того, чтобы поймать вот эту температуру. Артур, он, благо, подошел со свежей головой, это экраны поставили. Не, реально рис сварился вообще. Да. Ну, давайте, парни, за вас. Всё, всем приятного. Доброе утро, очередной день нашей поездки в Карелию. Сейчас время где-то около 8 часов. Вот, и выходим половить кумжинку. Если будут какие-то поклевки, поснимаю. Если не будет, как обычно, ничего не поснимаю. Вот, так, в принципе, есть целый день у нас. Да, и начинается чемпионат, наши дружеские соревнования по ловле кумжи.
Так, у нас вроде поклевочка. Игорь работает. Что там подходит? Миха, а что происходит? Уже подходит. Мишка, быстрее ускоряйся. Выдвигайся. Твой выход сейчас. Подкрутил подсачек? Ну, саму штучку вот эту. Ну, есть, кумжица. Хорошая. Наконец-то! Наконец-то. Дождался. Просто какой день? 5-й. Ага. Класс. Так, еще одна поклевка. Алексей автор на этот раз. Вика по-прежнему на подсаке. Алексей, как он работает! Какая Прицел не- техника! Прицел не перетянул, знаешь. Подходит, Мишенька. Забагрил я, что ли? Совсем малышка свалилась. Вторая кумжичка, вторая поклевка. Неплохо. Хотя бы клюет. Размер, конечно, пока так себе. Так, ребят, есть поклевочка еще одна. Есть поклевочка, Лёша тащит. Есть. Хорош. Хорошая кумжечка. Два есть, я думаю. Что, ты доволен? Двух уже сегодня вытащил? Да, ну, первый не считается. Ты счастливчик. Счастливый обладатель. Вот такой вот полторашечка или двушечка есть. Красавчик. Счастливый обладатель. Давай это сфоткаю, ребятам отправим. Ну вот, все наши экипажи, мы встретились. Миньоны, экипаж короля Артура. Так, ребят, заехали на переметики наши. И вот есть один налимчик. Это который мы вчера переставляли. Маленький, но на жарежку самое то. Все. Все, конец. Больше ничего нет. Ну, мы на втором перемете. Лёшка переметчик. Лёшка переметчица. Переметчица? Ну что там, есть? Ты же как опытная переметчица должен сразу вот взял в руку и чувствуешь. Бьется. Вон. Вот такого надо подсаком брать. Хорош. Че, по налимчику уже? Ну здесь на 4 метрах попался, там на 8. Так, ну все, такой рыболовный день. Короче, 3 кумжички, 2 налимчика. Едем на базу снимать обзорчик на воблеры. Мишка засиял. Какой итог у нас по сегодняшнему дню? Сегодня на троллинг взяли 3 кумжинки и переметы 2 налима. Сейчас взвесим кумжинки по приманкам. Такие приманки сегодня сработали. Блесна, фалкфиш. Такой расцветочки. И 2 воблера Алексея Журавлева ручной работы. Такой вот фиолетовый с оранжевым брюшком. И такой
с зеленцой боковушки. Вот сейчас рыбку взвесим. Что у нас там получилось? Ну, подводим итоги первого дня турнира. Да. Подвели. Да, конечно. Все для вас. Потому что я просто неправильно вставил. Так, это куда положить? Ну что, Лёшка, ну сколько он весит-то, прикинь? Да, 1,5. Ну ладно, в принципе, полтора. Ну да, это 1,5. Ага. Сейчас, 1,5. 1,6, почти 1,7. На обрезку? Да. О, хорошие кумжички. Не, я открыл, посмотрел, кумжинки лежали хорошие. Одна такая будет приятно. Вот это приятно. Да. Ну такой. Такая, 2 с копейками. 2,5. А? 2,5. Я говорю, 2 с копейками. А, ты уже взвешивал, да? А это сколько? Сейчас узнаю. А, ты просто хочешь? 700. А, ты хочешь сразу две взвесить? 4300. 4300 ровно. 4300. Покажи на видео того. Ну, 4300, да. Все зафиксировали. Первый день соревнований, 4300. Записал. У нас учитывается общий вес. У нас очередной замечательный денечек. Погодка просто шепчет. Выглянуло солнце наконец-то. Есть небольшой ветерок. Ну, это нормально. Мы идем на рыбалку. На кумжечку. Надеюсь, сегодня можно будет походить. Вообще дует, конечно. Ну ладно, нормально. Выходим. Ну там какая красота. Недолго хорошая погода простояла, поднялся ветер, нагнали тучи, пошел дождь. В общем, часика 3-4 мы поборолись как-то с этой стихией и промокли, замерзли, приехали на базу. Сейчас хотим немножко погреться и, наверное, оставим спиннинги здесь и съездим только за переметами. Так что такие дела. Сегодняшний день, к сожалению, минус. Наверное, скорее всего, самым ярким событием сегодняшнего дня станет уха по-фински со сливками от Олега. Вот, а так сушимся, греемся и идем опять на воду. Так, ну дождик вроде прекратился. Мы выходим. Пойдем проверим переметики. Времени не так много осталось. Рыбачишь? Дует. Приходишь на базу, стихает. Это жизнь? Принято. Тогда будем воспринимать ее такой, какая она есть. База, прием, проверка связи. Начинаем смотреть. Алексей исполнитель. Маленький, ну ладно. Давай, наверное, снимем. Да, снимай. Так, ребят, второй переметик. О, есть налим. Лёшка сейчас немножко перенервничал. Говорит, какой гигант. Чё с налимом? Ну, одни богатыри такие. Мишка, ты заплывил там, да? 3 налима и такой один неплохой. Где-то, наверное, килограммчика 1,5. Остальные поменьше. Ну так, по крошечке. Налимчик попадается. Ладно, едем теперь, даже не знаю куда. Почему, куда мы едем? Короче, я хочу выйти на хутор. Так, ребят, вышел пройтись.
Какой-то хуторок. Так, чуть-чуть пройдемся, посмотрим. Ну, тропы лютые, конечно. Трава намята, как будто что-то... Здесь были... Здесь уже были искатели. Так, ну смотрите, здесь петли вот такие старые. Кто-то здесь, но ему это не надо было. Гвозди кованые. Лопата вот такая старая. Да, мелочевки много разной. Ложка. Там все нарыто. Интересный хутор, ну да, здесь такие просторы явно. Около березы что-то интересное. Как-то камней навалено. Так, ну ладно. Я сейчас пройдусь еще. Короче, пришел к ребятам, они тут нашли воблер, пока меня не было. Зря времени не теряли. Покажи воблерочек, Лёх, трофейный. Будут писать подписчики, что ты их. Даже. О, ну это воблерище. У нас все как обычно. Вышли подвигаться, и пошел дождь. Все, сейчас уже дома будем тусоваться. Сейчас, надеюсь, Олег забахает нам ушицу. И мы ему поможем дружно. Сегодня я сушеф. Это выкладывает. Добавляешь, да? Олег вступил в игру. Дирижирую.
Я крутил и пожил. Да. Я больше не буду. Ничего, все нормально. Давай Мишка, Мишка, садись ко мне, пожалуйста. Сюда. Пенек? Да, Димончик. А это водка тебе? Дай-ка мне хлебушка. Я не знаю, это водка. Блин, такое ощущение, как будто первый день приехали, за стол сели. Чистенько, аккуратненько. У вас реально такой есть. У нас перезагрузка. А тарелочка? Да, тарелочку давайте, Мишаня. Давай я передам. А что, давайте насыпайте. Да. Благодарю. Анатольевич. Артур не хочет. Давайте, ребят. За ушицу. За повара. Да, чтобы каждый день так. Очередное утро. Очередная попытка взять кумжу. Еще с погодой. Ветер есть, ветер дует, северный. Сейчас делаем переход. Переход в закрытую часть и там ловим. Были поклевки там когда-то. Значит, идем туда. Проглядываются барашки. Но я думаю, все будет хорошо. Лучше попробовать и не поймать, чем не попробовать и жалеть об этом, сидеть в избе. Да, Лёшка? Вчера была очень вкусная уха. Покушали, посидели. Вот, хорошо отдохнули, выспались. На самом деле нам скоро домой, а ветра по прогнозу дуют. Поэтому как будем идти будет тяжело нам. Дайте мне белые крылья, я утопаю в омуте. Через тернии провода, в небо только в нем мучиться. Тучкой маленькой обернусь и над твоим крохотным домиком разрыдаюсь косым дождем. Знаешь, я так соскучился. Знаешь, я так соскучился. Вернулись с рыбалки. Очень много прошли. Новые места открыли, интересные. Но поклевок 0, рыбы в холоте вообще 0. Попрыгали тоже там по волнам, когда переходили. Сейчас что, где-то у нас 4 часа. Сейчас кушаем, наверное, обедаем. Погреемся чуть-чуть. И пойдем перемет попробуем проверить. Там, правда, дует. Ну, попробуем на моторе. У нас очередной выход. Вечерняя проверка переметов. Так, первый перемет, ребята. Условия немножко экстремальные. Так, тут объел. Идем дальше. Будут ли сегодня гиганты? Так, первый пустой. Дальше. Работаем. Так, проверка переметика. Я даже не знаю, что делать. Иду. А, хорош. Это ямка. Просто два налима есть в перемете. Да, хвостик хороший торчит. Да ну нафиг. Живец. Еще налим. Так, 5-й налимчик есть. О! Давай до конца. Снимай. Вперед. Газую! Стой, стой! Зацеп! Давай, давай, собирай! Миха! Стой, тут там что-то случилось. Подожди, Миха, цвет. Стой, Игорь, проблема.
Может это камень, да? Нормально есть налимчик тут. Хоть работенка вечером. Всем добрый день, ребята. Сегодня крайний день нашей экспедиции. Мы едем домой. Сейчас собираем вещи, выезжаем. Хотели уйти домой вчера по плану, но вчера сильно дуло, вот, поэтому уйти не смогли. Мы с Лехой съездили, подорожили в закрытое от ветра место. Походили часа 4, кумжа не поймали. Но места интересные нашли. И рыбу Эхолот показывал. Будем еще возвращаться туда. Съездили сейчас с Лехой, сняли переметы. Так, ну вот мы с Алексеем снимаем переметы. Один уже скинули, пустой. Сейчас подходим ко второму, который был самый такой плодоносец. Опа, первый пошел. Еще налимчик. Ого, неплохой. Еще налимчик. Оп. Напутал, наверное. Че? 5 налимчиков. Все, на базу. На базу. Сегодня, в принципе, тоже дует, но чуть слабже, и уже надо выходить на работу, поэтому мы все-таки пойдем. Переход будет тяжелый, 100%, но вариантов нету. Надо идти потихонечку. Поездка такая выдалась непростая. Крайне не повезло с погодой. Практически все время, что мы здесь, дуют сильные ветра. Ну, в принципе, это ожидаемо, осень. Но что-то прям совсем без вариантов. Ветер крутит. Погода нам позволила пару дней выйти на места наши, где мы обычно ловим, половить там. И мы воспользовались этим шансом, поймали 3 кумж, выиграли чемпионат. Вообще, конечно, в целом грустно, мало удалось порыбачить. Так что все, мы сейчас собираем вещи, упаковываемся и стартуем домой. Банька, спасибо. Было очень здорово. Здесь мусор догорает. Здесь ребята уборку делают. Работаем в кадре, не кадришь. Ну что, вот и все. Здесь полный порядок оставляем. Все почистили, вытряхнули. Ничего не забываем. Ну все, спасибо, домик. Пока. До скорых встреч. Будет повод вернуться, оставили. Сейчас посмотрим, собственно, с чем нам придется иметь дело. Да, волна нормальная накатывает. Ну, как-то так, мы уже заканчиваем сборы наши. Все, газуем домой. Упаковались под завязочку. Сейчас туда. Хроники моей
ей есть последняя глава. К сожалению, в ней обрываются слова. За последний год из рыбацких деревень сгинул весь народ. Тот туман, что каждый день с моря заходил вглубь материка. Я свидетель был, как пустели берега. Мир менялся на глазах, зов стихий в людских сердцах. Посеял первобытный страх, посеял страх самого дракона сын. Из морских пришел глубин. То был судьбы недобрый знак, недобрый знак. Каждый день в умах росло необузданное зло.